Малыша сними. У него что бежит по бороде. Так в горячую ванну засунем. Да, конечно. А второй? Что, дождь теплый? Ну-то прикинь, как страшно. Да не, у меня телефон Он упал. Далеко не убегай, Данил. Данил, нет, мне там не видно. Вот сюда вернись. Он весь мокрый. Вот и бассейн. Вот и купальник. Ему нравится. Паша, вот здесь вот. Иди. Малыша сюда приведи. Идет. Малыша возьми. Нет, не хочу. Малыша возьми, пусть там побегает. Иди побегай с ним. Возьми его. Пусть он ножками сам бегает. Покажи ему, как в лужах надо плескаться. Покажи ему. Покажи, научите ему лужами плескаться. Он еще прикола не понял. Он по лужам любит ходить, но когда сверху еще капает, этого же не было. Он еще не понял, что это. Слишком мокрый как-то. Смотри. Подожди, еще мерзко. Он так умеет топать. Молодец, свои штаны рвешь, я тебе не буду новые покупать. А за малышом кто будет смотреть, оставили его.